Меня зовут Дмитрий Сергей, священник Украинской православной церкви, Киевский патриархат, помощник главы отдела социального служения и благотворительности. Глава нашего отдела Сергия Донецкий Мариупольский сейчас находится в Мариуполе и постоянно контролирует ситуацию, которая происходит в зоне АТО, на контролируемой территории нашими военнослужащими. Последние четыре дня это большой поток новых беженцев, которые могут выйти из э, оккупированной территории, нужны продукты питания и, конечно же, поддержка. Поскольку это светский праздник, не церковный, э, мы не празднуем День Святого Валентина, но тем не менее мы э, ну, берем все на вооружение и обратились в детские школы сегодня, в детские дома. Э, Киевским детям, которые сегодня написали послание любви и мира, детям, которые находятся сейчас в беде и нуждаются в помощи. Первое, мы везем э, Валентинки, э, письма, рисунки, э, которые мы передаем детям. Мы везем э, более э, тысячи подарков э, от проекта «Рождественское дитя» через новую почту. Э, это теплые вещи, продукты питания. Небольшая группа священников из э, ветеранской церкви и наш представитель на востоке, священник Александр, он позже даст комментарий. Э, они будут посетять, посет, посещать 10 городов, городов зоны АТО, встречаться с представителями э, религиозных организаций, общественных и, и государственных. Это миссия также и мониторинговая, и миссия помощи, и навязание таких контактов, и главное, это послание о том что киевские дети передают сегодня их послание любви детям, которые находятся в беде на Бангладеш. ну нам сегодня целый день приносят это для нас сегодня важно, что приносят дети они приносят кроме э, почтовых открыток и рисунков они приносят пироги, которые сами испекли своими руками сделанные там свечи детские вещи приносят подарки детям для нас важно научить сегодня и показать э, нашим детям, что тот кто умеет отдавать, умеет приобретать. Какой наш день. Подарки что-то вещественное вот, или сейсное? Это с съестное? Основную часть подарков мы передаем, значит, что бензин подорожал. И есть очень хороший гуманитарный проект «Новой почты». Мы отправляем бесплатно целыми палетами грузы по несколько тонн. Это экономит деньги на бензин, потому что отправить сегодня один автобус около 7 тысяч гривен. назад. Бетому ми відправляємо посилками. А наша група волонтерів зустрічає ці посилки там і розвозять на нашому автобусі, які там роботи. Як побачу я навколо, я бачу села, бачу воле, вітчизду бачу я свою. Чи то судок, чи то полина. Усе це рідна Україна, яку я з горем пізнаю. І може б не впізнав, та люди, які збігали звідусюди, повідали її ім'я і чорний люд, і ця руїна, невже це ти, моя країна, і біль, і радость моя,